Добрый день, значит, у нас очередной незаводяха. Очередной Renault Kangoo. Вот так притянули ласточку. Значит, не заводится. 1.5 двигатель. Какой-то стрёмный звук на прокрутке стартера. Покажу. Значит, как по мне, явная проблема с двигателем, но уже хозяин диагностику поставил, скорее всего, датчик коленвала, потому что бьет ошибку по датчику коленвала. Ну, по его словам, я еще ничего не подключал, как бы. Вот, сейчас вот. Так, тут все тухнет. Включаем конклип. Все как обычно, долго думает. О. Так, двигатель у нас К9К. Выбираем коробку, механика. 3-4. Так. Контроль неисправностей. Соответствие датчика положения распредвала коленвала. Функция регулирования давления магистрали. Цепь датчика положения распредвала. Так, давайте посмотрим. Неисправность без описания. Система не понимает. По распредвалу что говорит? Отсутствие сигнала. Понятно. Датчик хладагента, все нас не интересует. В общем, такие ошибочки. Но еще раз давайте крутну. Давайте удалю. Вот, да, еще, конечно, ерунда. Слушайте звук. Тук-тук-тук. Так. 3DF. Ниже минимального порога. Но я думаю, что это скорее всего из-за того, что слабые обороты стартера, неправильные обороты. В общем, уже аккумулятор надо подкинуть зарядку и разбираться с этим всем делом. Значит, сняли крышку ГРМ.
Ну, первое то, что упирается двигатель. И момент вот форсунка. Первый цилиндр выломан. Отломана он шляпа болта крепления форсунки. Тут есть везде. А тут болт сломан. В общем, надо снимать головку. Выкрутили ту форсунку. Ну и вот такая вот история. Сейчас покажу. О, такого мы еще не видели. Это трэш. Значит, что, сняли головку. Ну и такая вот картина. Клапан врезался в поршень. Тут головка. Все хорошо, все хорошо. Тут уничтожено. Ремонту, я думаю, не подлежит. Значит, по поводу форсунки. Значит, вот этот сломанный болт. Ну, поняли, да, как оно было? Оно было вот так. Болт крепления форсунки. Вот так оно было. Выломало. Ну и, соответственно, погнула, сломала форсунку. Вот форсунка. То есть форсунка тоже в мусор. Ну, в общем, как-то так. Сейчас будем что-то думать. Значит, вот этот поршень, который бил ошибочку под датчику коленвала. Вот так выглядит. Значит, попросили, пока там головка туда-сюда, еще разобраться с АБС. Значит, датчик скорости переднего левого колеса и ЭБУ 1ДФ. Неисправность питания внутри, электронная неисправность. Но это уже ошибку я встречал. Это блок под замену. Вот такая вот история. Будем искать блок. В общем, приехала головка, но она не подходит. Видите, крепежи на впускном коллекторе тут так, а тут так. Хотя и то 1,5. Вот такая вот незадача. То есть то, да не то. Собрали двигатель, троит. И сейчас снимаем фишку с форсунки первого цилиндра. Это та форсунка, что с разборки куплена. Вот, сняли фишку и ничего не происходит. То есть форсунка не работает. Значит, прислали мне другую форсунку, проверенную на стенде. Будем сейчас ставить. Собрали ласточку.
очередную кенгуню. Ой. Кстати, машина с автошколы. Педали запасные. Работает. Аккумулятор слабенький уже какой-то. Еще раз. С АБСом не удалось найти нужный. Ну, в общем, на этом ремонт окончен. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, поддержку видео. Если нужна помощь с ремонтом, обращайтесь. Находимся в Киеве, район метро Сырец. Напомню, автомобиль притянули, не заводился. Сказали, ошибка по датчику коленвала, нужно поменять датчик коленвала. Ну а последствия вы видели сами. В общем, как-то так. Все, всем спасибо за просмотр.